О, у нас только что на нас напали, отобрали телефон. А кто напал? А, вот этот человек Здравствуйте. Такой человек? А вот этот, который спрятался. А это под прикрытием кого? Вот этого, который напал? Так а в чем проблема? Уважаемый. Так пропускайте. А вы вас нет? Да. в нашем институте. Я вообще аспирант этого института. У вас пропуск есть? Конечно. Паспорт? А какой нужен аспирант? Да. на их книжку. Один из членов комитета, комитета, комитета. пытанный на Вызов на сессию. Вызов на сессию? А что да. еще а нужно? Как вам можно следить за своим научным руководителем э, с кафедрой, на которой он прикреплен? Откажи. Хотел поучиться, не пускают. Да, интересно получается. То, то есть, есть, мне как такая ситуация, а что не, незаконный выбор, какие-то не. студенческое самоуправление, которое противоречит всем действующим положениям институт, Школьникам аня, даже в празднические преступления. А, в части учениц того, учениц что, что должны были выбирать делеватые. А, а, если а, им нужно что-то а, примут за голосование, минимум не один человек, а. человек а. от академической группы, этих протоколов нет. То, то, то есть меня как аспиранта в этот институт не пускают? Что-то предъявляют. Вы? пробуйте класс аспиранта. Кто пропуск выписывает здесь? Кто здесь главный за пропуска? Отдел аспирантуры, а зовите сюда. По... А почему вы убежали да, сразу, спрятались? Вот, да, это главный разбойник Потому вернулся. Что не Нет, Нет, то тут пират, это понятно. Это просто один из тех людей, который на меня напал. Да, такой. Да мы все будем разбираться. Ну, кто у вас главный за аспирантуру? Позовите, кто у вас тут. Ой-ой! Кто главный по аспирантуре? Я учусь, да. Почему меня сюда не пускают? Ну, Белова, зовите Белову. Кто там у нас еще главный? подождите, пожалуйста. Я? Хорошо. Так или как? А, то есть, думаю, можно пока. Все равно вас я хочу, Я раз, хочу попасть в институт. Нет, туда. Вы как один Кто, то вы как -то -то. кто вы... распоряжение выдал о том, чтобы конкретно меня аспиранта сюда не пускать? Пропускной режим. Кто раз... его устанавливает? Посмотри, с какого числа он написано. С двадцать седьмого Почему? Сегодня у нас какое число? Вчера вы проходили нормально. Вчера я проходил нормально по студенческому, никаких проблем у меня Все не было. От смены. А, то есть это лично на вашей смене меня не пускают. То есть лично вы заинтересованы? Или может вы заинтересованы с этим человеком? Полиция? Полиция? Да. О, отлично. отлично. Вовремя. Вы очень добрый, кстати. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день. Вот. Очень приятно. Что случилось? Нас ограничивают в нашем законоправе. Смотрите, праве, то, вызывал Извините. полицию я, я а как заявитель. А, ну вот, во-первых, было нападение, отобрали у меня телефон, человек... Который... Полиция, полиция. Да. вас сейчас пытаются вести в заблуждение. Вот эти люди на меня напали, у меня есть видео, подтверждающее это. Сказать, да. В России, да. И там ну, с той более стороны. Более, да. более, более не конфликт, а Я вас очень прошу, вот были. этот ну, человек на меня напал, вот этот, который в синих так. штанах, и, и, как и, как синих штанах. Идем, и, и вот этот, который в пиджаке, я вам видео предоставлю. Пусть они присутствуют. И я вызывал полицию. Еще раз. И у вас есть документы. Хорошо. Вы пробьете по узнаете, кто снимал, кто нет. Давайте так. Давайте выйдем на улицу, выйдем на на улице, там будем сейчас обсуждать все вопросы. сейчас вопросы по поводу моего нападения мы обсуждаем там, а ты да, смотришь, что происходит. Я сейчас, участвую с ваших слов с собой. Будет, я пойду туда пока. Давай. надо срываться, просто, просто стоять и все обсудить. Есть, кстати, записи? Молодой вот этот человек конкретно. Ну, давайте пройдем, я, пожалуйста, рассмотрю. Все все, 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 да, что, пойдемте. Что, что есть, да, что, чтобы не было, а то... Пойдемте все вместе. Проходи, молодой Проходи, проходи. Не, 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 только после вас. Проходи. Я говорю. за тобой. Проходи, прошу, не задерживай прошу. место. Проходи. Пойдем за мной. Обязательно. Кто у нас следующий? Следующий. А что это вы снимаете? Следующий. О! И пират. Пожалуйста, не отзывайся. А что вы так заговорили сразу? Теории, что сейчас... Сейчас вмешательство администрации деятельность К нам обратились студенты, чтобы мы пришли и проконтролировали процесс, который происходит. То есть, то... И что... у вас это обращение имеется от студентов? Да? У меня это есть на фейсбуке, у меня оно лично есть, его не брал сегодня с собой. Но оно где-то зарегистрировано. Смотрите, было... это я аспирант этого института, меня сюда не пускают. На меня напали, когда я выходил. И у вас есть студенческий, да? Конечно, у меня все есть и все документы есть. И я являюсь аспирантом этого института института. Вот три ну, а человека. Охрана, а, вот этот вот зам, дико, зам директора приехал, он на меня напал. И вот эти два охранника, которые стояли. А чем он это аргументировал? Что? Ну, если... Ничего не было, что лично мне сюда вход запрещен ну, и все. Почему? Они не говорили, говорит, у нас есть специальные какие-то пропуска для этого. Я говорю, покажите специальные пропуска или вызовите директора, давайте поговорим с директором ну, по, по поводу пропускной, пропускной системы. В том-то и дело. Я вчера был на заседании кафедры, у меня видео до сих пор на телефоне есть. Сегодня меня в этот институт не пускают без объяснения причин. И вот эти вот три человека. Я приехал с ребятами, поставил машину на парковке, подошел, попросил, чтобы меня пропустили. Не пропускают. Заходит начальник, меня зовут Линник Роман, я вызывал полицию. Линник Роман Викторович. Вот, вот этот человек я за ним начал заходить, меня оттолкнул второй, который стоит охранник вот этот якобы охранник, небритый в э, туфлях и в спортивных штанах. И рядом с ним еще один охранник. Вот. Оттолкнули меня, я упал и начали пинать. Он забежал. Вот. вот после да, этого... Пинать, да, куда? Вам медицинская помощь нужна? Э, по лицу только досталось и все, пока медицинская медицинская не нужна. Медицинская помощь нужна вам? Э, на данный момент нет. Я буду побои снимать уже после подачи заявления. Хорошо, сейчас, пожалуйста, сделайте все свои... Возьмите ручку. И я тоже хочу написать заявление, тут один человек нападал, отбирал у меня телефон. Потом я все зафиксировано на Фейсбуке, сейчас нет. идет прямо информация, на, да, на мой Фейсбук. Только я не знаю, как этого человека зовут, то есть он куда-то ушел, он сейчас отправил в другом а потом что? Ну, данный момент вы его видели здесь? А, да? да, сейчас не знаю. почему проходит. спрашиваю, потому что это может быть прохожий сейчас же. Нет, нет ну, все это, сотрудники, это все сотрудники, сотрудники, здесь, все, которые сейчас. здесь вот они находятся, они сегодня специально собрались для того, чтобы не пускать студентов, потому что были собрания студенческого самоуправления. А меня, как аспиранта, я не знаю, с какой стати решили как пускать. Да, это может быть, как у нас нравится, как ситуация повторяется. Когда э, нас нападали из э, правкомовские, не пускали никуда, тоже приезжала полиция, и мы знаем, чем это закончилось. Если какие-то вопросы у кого-то, давайте их на э, фейсбуке, сейчас будем потихоньку сейчас вот так. Все ваши вопросы... Так вот у нас в Харинаду это как бы должен быть примером. Должен быть примером того, что он, вы законы, но при этом есть примеры, конечно. Почему так хреново происходило, мне лично непонятно, люди а, кидаются, вот, у меня да, были телефон сначала, но потом да, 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 он основном что это прямая конференция, и вы решили вернуть. А, если это все зафиксировано, а, почему сразу на -то? это для того, чтобы никто не мог удалить As ни один видео, и никаким образом не сфиксировать те материалы, которые вы сейчас фиксировали. Здравствуйте. Здравствуйте! конечно вы сегодня нападать будете на нас? а? нападать будете на нас? а кто нас вот, вас нападает? вчерашний директор был... пока я вижу милиция здесь стоит, да? полиция? да, она как раз напали я пока наверное, прекращу трансляцию, а потом за чуть-чуть попозже, потому что мегабайты заканчиваются то есть сейчас оставляю пока протокол сейчас вы регулярно сюда ходить, да, сюда ходите, ребятки? Кто-то с вуза на работу. А документы у вас сейчас имеются? Конечно, конечно. А что вы не предъявили нам? Кстати, я предъявил, у меня даже видео есть, как я предъявляю. Одни документы. Вот тут видео тоже есть еще тоже. Помимо вашего видео, есть видео другого. Я а сама. Мы вас сейчас... услышали, поэтому пишите, написано. Темой фи. А вот вот этот человек, который у меня отбирал телефон. Митр, прекрасно, я его искал. Я тоже хочу его не убивать. Черный ход закрыли. Черный Еще и бьет, не пускают. Что, нельзя? это Что там? Да. Пока я не снимать, если какие-то будут тёрки... будут Ребята, у нас там девушка, видимо, жена. Олейника Е. Ну, ее забирать скоро, она хочет написать заявление. Подожди, инспектор там он подошел. Mm -hmm.